Участник аварии, которая произошла в центре Челябинска, снял доказательства своей невиновности. В шлем мотоциклиста был встроен видеорегистратор. Судя по этим кадрам, байкер остановился перед зеброй, пропустил пешеходов и начал набирать скорость. Водитель встречной иномарки его не заметил. Тихо, не трогайте. Тихо, не трогайте. Не трогайте. Все болит. Скорую полицию вызвали очевидцы. Мотоциклист получил несколько переломов, его отвезли в больницу.